Ну, там маленькая предыстория. Писал песню на жатку, Написал первый куплет, кто понимает, бридж, припев 15 минут. 15 минут, просто вдохновение. Молился, вот так раз, взял, я, А второй куплет как бы затянулось, вот, тянулось, и уже, вот уже жатва, воскресенье, Викторов пришел на молотовный и пастор мы как бы обычно там вроде как общаемся, а тут сказал, молимся. Начинаем молиться. И в самом конце молитвы есть такие побуждения внутри. Я помню те слова, я говорю, Господь, Дух Божий, поведи меня на Голгофу. Поведи меня к Господу, чтобы каждая его кровь. Ну, э... чтобы оно на меня просто, чтобы я пропитался этих кровью, чтобы я стал его тенью там. Вот такие вот Слова были, и когда я приехал домой, уже на следующее утро, я уже знал, о чем будет рокупет, я его быстренько написал, и вышла такая песня. И еще один такой, как бы, вступление такое тоже. Есть такое местописание, ну, я так думаю, все знают его, ну, как минимум, большинство в нашей церкви знает. Говорит, исследуйте себя, испытывайте себя. Разве вы не знаете, что Христос вас. Разве только вы не то, чем должны быть? Это второе послание Коринфянам. да, Павел пишет 13 главе, по-моему, 5 стих. И, и вот если разобраться с этим стихом, он немножко меняет направление самого Рождества. Вы понимаете, что... Меня учили, или я так все время верил в то, что Иисус Христос пришел на землю для того, чтобы спасти меня от моих грехов и от ада. Ну, ну по сути, ну так же вроде, это правда. Правда. Неправда. Ну, ну, точнее, это не, совсем, это не совсем правда. То есть его, это второстепенная цель, это вспомогательная цель, но главная его, главная его цель. Главная его цель, чтобы жить в человеке. То есть если человек верит в то, что Иисус Христос взял на себя грех мира, проклятие мира, был вместо человека в аду, то есть наказание мира нашего было на нем, но Христос в нем не живет. То для него Христос там, а он здесь, как говорила одна Бог на небе, я на земле, мы друг другу не мешаем. Да. Нет, нет, цель Бога, то есть Иисус почему пошел на голову? Для чего он взял на себя адамовскую природу, стал последним адамом? полностью всю жатву того посеянного в этом веселье. Для чего? Для того, чтобы его дух мог поселиться в нашем духе. Для того, чтобы жить в нас. То есть пастор сегодня говорил про машину, и эта машина является каждый из нас. Но кто у штурвала? Кто у руля? Обычно мы живем э, э, да будет моя воля, но как бы по Писанию. Ну, я так жил, вы не так, понятно, я так Но я так раз, если Писание говорит так же, значит, Бог тоже так думает. Сегодня я понял, что это, это, это не пустое. Это не... Это правосторонние, да. правосторонние руки. Сегодня я понял, что если я хочу быть царствием Божьим, то он должен быть моим царем. Он должен быть моим главой. По сути, он должен жить во мне. Мы никогда не перестанем грешить. А вот он, рожденный от Бога, рожденный свыше, Он что, не грешит. Мы никогда не будем прославленными, а Он, единородный от Отца, явил нам славу Бога. То есть это Он внутри нас. Вот если во мне нету Его, я никогда не получу хотелие действия по Божьему главарению. Я никогда не поеду в по правильную сторону. Я всегда буду заблуждаться, я всегда буду обманывать. И вот такая вот песня. Когда принимал я креста, житья свое руйнувал. то Я Бога не знав, робив що світлом я рахуба, зробив багато добра і друзів, таких я мав. яма. я не звертав, що добро моє для когось турба. Просто в темноте, а темрява в реке, духом просветил, что я в ночи. И не ты полюбил И по свою, Як би зрозуміти, що можна так любити, можна все простити і у світлі жити, як же це вмістити, Щоб як ти робити, Щоб так любити, як ти? Я блю зрозуміти, що можна так любити, можна все простити і у світі жити, і я вже це вмістити, що б як не робити, що би так любити, я ти, не просто в темноті. Oh, Я в темноті, а темнота в мне, и духом просветил, что я в ночи. Не ты полюбил, любовь свою явил, как за мои риты, неравки и сын. Зрозуміти, що можна так любити, можна простити, і у світі жити, я це вмістити, що б як ти робити, щоб так любити, як і зрозуміти, що можна так любити, можна все простити, і у світі жити, і як же це вмістити, щоб як ти робити. що ви так любите, як ти. Я би зрозуміти, що можна так любити, можна все простити і у світі жити. Я б це вмістити, що б як ти робити, що ви так любите, як Я би зрозуміти, що можна так любити, можна все простити і у світі жити. Я б це Ти що так любити, як ти просто в темноті, а де тем врявав мені духом просвітив, що я уночі не ти полюбив, любов свою тою я see mm -hmm. mm -hmm.